Російські пропагандисти та їхні союзники з так званої Новоросії стверджують, що українські війська опинилися в котлі. Зараз ми з вами вирушаємо на Дебальцівський напрямок і подивимось, що це за котел. Проїхали до Дебальцевого і абсолютно без перешкод. Котел існує лише в коробливій уяві російських пропагандистів та їхніх помічників з так званої Новоросії. Сапкович, Сапкович Алексій Петрович. Житель. житель города Деваль. Ну, что света нету, ни, ни, угля, ни, ни угля, ни тепла, ни ма. Ничего нет в городе. Все магазины закрыты кругом. Все время стреляют с самого утра. Как вы что? думаете, кто бьет по вам? Так кто? Россияне бьют, а ну а кто ж еще? это еще с осени у нас ну, как бы регулярно наблюдали обстрел идет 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 потом стихает тут объявляют идет гум конвой только он зашел на следующий день обстрел в разы увеличивается но тогда они ходили редко и это как бы заметно было сейчас они ходят регулярно и ну, то есть подвоз боеприпасов я так понимаю у них не успевают они кончаться Подвозятся постоянно. Сейчас уже мы слышали, что вагонами завозят на Красный Луч, на другие города, там, где железная дорога у них работает. Вагонами везут снаряды и все остальное. Поэтому у нас тут ситуация ужесточилась настолько, что пришлось уже окончательно спуститься в подвал и здесь жить. 我得跟着你，不不，开始厉害些不？嗯嗯嗯